К 11 часам наша съемочная группа приехала в микрорайон Синоп в столице, а именно к Тамаре Рюхиной. К тому времени соцработник Наталья Диланян уже приготовила подопечный завтрак, навела порядок в квартире. Потом в обед картошечку пожарю с луком и этот... Вы грибной же съели суп грибной? Или бульон сделать? Можно и бульон? Бульончик, давайте сделаем. Бульончик сделаем с вермишелькой. Все, запивайте чай. Наталья Диланян, 47 лет. Она мать двоих детей. Социальным работником трудится уже 11 лет. На сегодняшний день она оказывает помощь 7 подопечным. С Тамарой Рюхиной она познакомилась более 2,5 лет назад. Мы познакомились вообще-то по объявлению случайно. Кто-то дал объявление из соседей. Джамал. Вот он вояк, и вот он давал объявление, что вот женщина одинокая, дочка заболела, сын занимался сестрой. И я случайно увидела. Потом я пошла к Елене Алексеевне. Говорю: Алексеевна, такая-то вот есть русская, сотрудник старый житель, СФТИ работала. Ну, они приехали, посмотрели. День социального работника Натальи Диланян начинается с того, что она каждое утро обзванивает своих подопечных, уточняет, что им привезти, затем отправляется в магазин или аптеку, покупает все, что нужно, и отвозит по месту. Чаще всего это продукты, лекарства и товары первой необходимости. У меня все по полочкам, потому что я должна успеть каждый. Каждый меня ждет. Но в основном, конечно, бегу я к лежачим. В первую очередь, в 8 утра к лежачим. Естественно, я созваниваюсь, что надо, какие продукты. Ну, если даже они не отвечают на телефон, бывает, что они не отвечают, пока дойдут, пока это. Я уже сама соображаю. Вот вчера я была, я автоматически смотрю, что нету у них, и уже по пути покупаю. Там хлебушек, там что-то это вот. Ну, на утро. Все. Вот это к лежачим. Ну, таким вот, как она тоже, в принципе, лежачая, но она может еще, дай бог, столько лет встает сама еще. И в туалет ходит, вот это мне спасение. Понимаете, с памперсником сложнее. Наталья говорит, что очень любит свою работу и не жалеет о своем выборе. Всегда по первому зову она старается бежать к своим подопечным, помочь им преодолеть житейские трудности, поддержать морально, оказать заботу и внимание. Выявила 3 действия. Доброта, порядочность, честность, конечно, вот честность. Вот, ну и тепло, конечно, тепло. Потому что мы этих людей дарим вторую жизнь. Я считаю так. Вот по их словам, мы им дарим вторую жизнь. Мы уже не виним их родственников, ни братьев, ни дочерей, ни сыновей. Вы сами видите, какое время. У каждого свои проблемы. Мы уже не виним их. Есть кто-то, может, помогает, какую-то копеечку присылает. Есть некоторые, которые сами, так же, как и мы, живем. Но мы не виним их. И они тоже не винят, правильно? Они родители, зачем? Иной раз злимся мы, сотрудники. Почему так вот вы одна, они там, в России? Иногда бывает у нас такое, но потом мы понимаем, что и у тех проблемы, и мы-то, почему эта организация существует, чтобы помогать им немножко вот дать, как говорится, немножко пожить в нормальных условиях, понимаете, и вот тяжело, конечно, не говорю, что это легко, но мы все перед Богом, мы, как говорится, гости на этой земле. Я всегда говорю, нужно делать добро. Вот мне говорят, ты не жалеешь, Наташа, тебе 47 лет, ты занимаешься стариками, ты с такими, знаете, вот, я говорю, нет. Я говорю, нет. Я делаю доброе. После я говорю, Бог на моих детей посмотрит. Они нам как родные. Вот если мы один день пропущу, у меня в воскресенье один день, выходной мне дается, ну, чтобы я хоть дома что-то сделала. Они ждут, звонят, плачут. Ты говоришь, почему у нас уже год тебя нет? Ну, понимаешь, один день для них это уже год. Подопечной Тамаре Рюхиной 87 лет. Она сердечно благодарит Наталью за большой труд, заботу и душевное тепло. Довольно, конечно. Она хорошо помогает, хорошо ухаживает. Наталья вкусно готовит вам? Вкусно. Она вообще вкусно готовит. Если были бы продукты. С 2011 года Министерство социального обеспечения и демографической политики проводит программу «Помощь на дому». Программа функционирует во всех районах республики. Она предусматривает оказание помощи одиноким или одиноко проживающим гражданам, частично или полностью утратившим способность к самообслуживанию. На сегодняшний день под попечительством на дому находятся до 200 человек. Социальные работники регулярно посещают их, оказывая не только социально-бытовые услуги, но и моральную поддержку. Регулярно приходят к ним, выполняют те или иные услуги в зависимости от состояния здоровья подопечных. В услуги входит, значит, приготовление пищи, смена нательного постельного белья, купание, подстригание ногтей и так далее. На продукты, вообще на продукты питания, на все вот это сам подопечный дает им деньги, они отчитываются, приносят продукты и отчитываются. У нас где-то до 40 лежачих больных, которым нужен ежедневный уход.
По всей республике работают 70 соцработников, из них в Сухуми 33, оказывая помощь до 70 подопечным. Все они получают почасовую оплату. В зависимости от часов зарплата у нас, значит, от 3000 до 11 тысяч. Если, допустим, 2 постельных больных, тогда социальный работник может обслуживать только 2, так как к ним нужно ежедневно приходить. Бывает 2 раза в день. У них, значит, до 11 тысяч заработная плата. А те подопечные, которым не обязательно ходить каждый день, можно в неделю 2 раза, 3 раза, таких можно обслуживать 5-6 больных, и тогда, если, значит, достигнет 172 часа в месяц, они будут получать столько же, 11 тысяч. Трудовые будни социальных работников – это протянутая рука помощи. Доброе слово – милосердный поступок. Доброта и сопереживание помогают сегодня пожилым людям чувствовать себя спокойными и защищенными. Шазина Ханагуа, Алексей Баструков, Алексей Агухава, Абхазское телевидение.